автомобиль Nexia 2008 года. Проблема скрип сцепления. Скрип не из-под капота, а где-то возле педали. Как ее решить? Сейчас посмотрим. Нужно просто набрать в шприц где-то 2 кубика масла и впрыснуть вот сюда, непосредственно в цилиндр педали. Вот сейчас я его укажу. Вот это место, вот здесь, где шток, нужно впрыснуть 2 кубика масла. Но перед этим нужно выжать педаль. Педаль можно выжать с помощью какого-нибудь бруска, который можно упереть в руль и нажать педаль и зафиксировать все это. И тогда впрыснуть масло, и шум исчез. Хотя на первый взгляд этот шум как бы из оси, но это не из оси шум. Это шум самого цилиндра. Спасибо за внимание. Буду очень рад, если еще кто-нибудь также решит свою проблему со скрипом.